это все вещи. Вещи. Всем привет! Я ненадолго приехал в город, чтобы рассказать вам про эти замечательные лутбоксы, которые недавно к нам приехали. Итак, это коробка Lootbox Gamer. Давайте же посмотрим, что там внутри. Лутбокс сделали нам смесь Lootbox Plus и обычного лутбокса. Во-первых, за годовую подписку в качестве небольшого спасибо, и во-вторых, за небольшую задержку коробок. Итак, начнем. Первое, что у нас тут лежит, это плакат. Вот такой небольшой плакат по игре Heroes of the Storm. Вот такой плакат, как всегда, плакат почти есть в каждой коробке. Правда, вешать уже некуда, в комнате места почти нет. Но плакат мне очень нравится, очень красиво нарисован. Дальше у нас идет фигурка жнеца из игры Overwatch. Таких больших фигурок в лутбоксе еще не было. Только разве что голым может сравниться с этой фигуркой по размерам. Итак, вот такая классная фигурка жнеца. Вот эта фигурка уже намного лучше, чем те маленькие фигурки из предыдущих рассылок. Во-первых, потому что она намного больше, если ее поставить на полку, то ее будет более видно. И во-вторых, детализация у нее, естественно, лучше. Вот такие клевые пистолеты. Я в эту игру еще не играл, но фигурка мне очень понравилась. Кстати, вот фанка-фигурка жнеца. Дальше у нас идет кружка. Кружка с надписью Let's Play и знаком из игры Heroes of the Storm. Вот такая кружка, правда, не очень много на ней рисунков, всего лишь 2. И заметьте то, что кружка необычной формы, то есть она не похожа на те кружки, которые были в предыдущих рассылках. И мне кажется, что эта кружка намного лучше по качеству. Итак, дальше у нас идет футболка. Так. По игре Overwatch. Вот такая футболка. Сейчас я ее примерю. Так. На этой футболке изображена Трейсер из игры Overwatch. Футболка замечательно сидит, и по размеру она намного меньше, чем предыдущие футболки. Потому что предыдущие футболки мне были по колено. А это очень даже хорошо. Итак, дальше у нас идет блокнот по игре Heroes of the Storm. Тут изображены все персонажи Blizzard. И Ли, и Король Лич, и Илидан, и герои из StarCraft, и из Diablo. Вот такой блокнот со знаком Heroes of the Storm внутри. На всех страничках. Итак, дальше последние вещи. Это 2 значка из Overwatch. Первый значок это значок лутбокса. Правда, тут уже не написано, но все равно. Вот такой значок. И дальше у нас идет наклейка. Тоже со знаком игры Overwatch. Это все, что лежало в коробке. Мне очень понравилась фигурка, и кружка, и блокнот, и особенно футболка. То есть по наполнению ящик очень обрадовал. Хотелось бы, чтобы во всех лутбоксах было всегда так. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Пока!